І ще раз доброго ранку, друзі, з вами ранкова кава. Я думаю, всі вже знають про ну майже ще трішечки залишилося, але про майже перемогу наших. От такі 500 наших кіровоградських просто молодців. Класні, молодці, просто більше і не знаєш, чого додати. Але ж колись вони виростуть. І не просто виростуть зараз всі дорослі, але ж колись, вибачте, і працювати доведеться. А що робити? І для того, щоб полегшити завдання, як переходити з цього відпочинку та танців та веселощів якось ну знаєте, в таке доросле, іноді важке життя. Але ж про роботу треба говорити і думати вже зараз. Саме тому у нас у студії з'являється гостя. Це Олена Полякова, завідувач сектору маркетингу і менеджменту обласної юнацької бібліотеки імені Боченка. А разом із тим. Вона консультант Центра з про працевлаштування молоді на рынке праці Кировоградщины. Доброго ранку. Доброе утро! Пригощайтесь кавой. Это кава Поли, наша любимая. Мы еще и в сельпо и фуршете в автоматах. Так, расскажите про ваш Центр. Центр открыт. мне хочется сегодня поблагодарить Международный фонд возрождения, который дал такую возможность… Кировоградщине сегодня немножко как бы, ну, облегчить поиск нашим молодым людям ну, по вопросам трудоустройства, скажем так. Мы написали грант, то есть мы это громадская организация «Тему в двери», которая работает уже много лет на базе Кировоградской областной библиотеки для юношества имени Бощенко. И выиграли этот грант, который дал нам возможность открыть центр, информационно-консультативный центр по вопросам трудоустройства на рынке труда Кировоградщины именно для молодежи. Молодежь возрастом от 17 до 35 лет, это наша потенциальная О. категория. Да, которая... Мне нравится формулирование молодь веком до 35 лет. Это вот мы... Да, это Женя. Мы, еще мы еще недолго там мы еще не долго там залишилось. Ну, мы не тришечки больше час. К сожалению, так, да, есть такое, скажем, негласное распределение категории обслуживания населения между библиотеками, да, у нас в городе три областных библиотеки. И, к сожалению, скажем, ну, круг э, обслуживающей аудитории именно библиотеки Боченко – это молодежь. Э, молодежь возрастом от 14, 15, 13 лет и до 35. Но, скажем, молодежь в возрасте от 13 лет, она не ищет себе сегодня работу. Да, она еще есть той категории, которая обучается. Вот. А молодежь, которая заканчивает обучение – или уже его закончила молодежь, которая на данном этапе состоит на учете в межрайонном центре занятости и так, также та молодежь, которая еще не имела опыта работы, значит, она есть сегодня тем контингентом, контингентом населения, которое мы будем очень рады видеть в стенах своего центра всячески будем пытаться оказывать помощь по вопросам трудоустройства. И эту возможность, как я уже сказала, нам предоставил Международный фонд возрождения. Ну, вот скажите, у нас есть, в принципе, там, центр занятости, так, там, местный, областный, а, а вы ведь... Да, ви перебираєте функції вони не можуть в ну да. справді виконувати нормальні свої функції з приводу ну, там, якраз працюючи з молоддю. Ну чому з'явилася така необхідність? І якщо підтримав там справді видали грант, міжнародний фонд, тобто всі розуміють, що така необхідність є. что да. так с нашим центром так, занятости. это была именно антикризовая программа, то есть Международного Фонда Возрождения. Почему мы решили именно взять эту тему, то есть трудоустройство молодежи, именно молодежи? Ну, все вы прекрасно понимаете, что Кировоград это немножко, скажем, ну, такая Кировоградская да, область, где молодежи сегодня очень трудно найти себе работу, скажем. Да молодежи которая такая, скажем, прогрессивная, активная, она сама себя может продвинуть, то есть она ищет себе работу, она старается, но, к сожалению, не все, да, молодые а люди. А потом взяли и поехали в другое место. Как раз вот та прогрессивная молодежь ну, влаштовалась в другое место. Да, да, Нема. такая тенденция есть, да, и мы вот находимся именно на вот таком вот не очень, скажем, ну, положительном для нас выгодном да, положении, скажем так. Но есть, как я уже сказала, и молодежь, которая она не очень активна, она не очень э, может себя вот так вот продвигать, она где-то, скажем, стесняется. Стесняется даже пойти в тот же центр занятости. А в принципе, так, там же все взрослые люди. Там и думаешь, все взрослые люди, ну, немножко ты некомфортно, ты... да, немножко некомфортно молодежь себя чувствует. Именно поэтому, поэтому мы как бы вот решили на базе библиотеки, у нас очень много читателей, которые как бы уже привыкли к библиотеке, они приходят в наши стены, и мы подумали, что им будет комфортно себя ощущать вот в этих вот уже привычных а вот же, думаю, для правильно. них условиях. Правильно, дивись, так потихоньку, спочатку книжечку, а потом там брошюрку, а вот про работу, ты не хвалюсь, я так думаю, вы же якось тихонько что это Так, они комфортные, но хотелось бы еще сказать, что вот такой категории населения для себя мы все-таки э, решили, ну молодежи, да, решили выбрать молодежь, которая сегодня заканчивает обучение именно по тем вот трудовым, да, специальностям, на которые сегодня очень большой спрос на Кировоградщине, но, к сожалению, наша молодежь, она стремится получить высшее образование, она хочет для себя, скажем, лучшие работы, да, лучшие зарплаты, и не все хотят начинать вот с тех азов, с этих трудовых профессий. Мы хотим предлагать сегодня эти трудовые профессии нашей молодежи, мы налаживаем контакты с нашими предприятиями, которые сегодня предлагают ну, довольно-таки широкий спектр вакансий именно трудового направления то есть э, поработать ручками, скажем а так. А як це, це Можно еще навчаться, там якось то поеднаться, встыгнуть Многие Які предприятия, варианты? да, многие предприятия сегодня предлагают временное трудоустройство. Для молодежи это работа на лето, то есть это возможность поработать и даже заработать вот те копеечки, денежки, чтобы не просить их у родителей себе на обучение. Так буквально у вас на лето уже скоро каникулы. Да, уже подходит як летний ход. сезон, и мы нарабатываем связи уже со многими предприятиями нашего города, э, предлагаем им молодых людей на временное трудоустройство с последующим постоянным трудоустройством, значит молодые люди, которые себя покажут как хорошие добросовестные работники, они будут иметь возможность и продвижение по карьерной лестнице и ну, возможно кому-то понравится то место работы вот это первое место работы, которое мы сегодня как информационно-консультативный центр поможем этому молодому человеку или молодой девушке найти. Молодые люди приходят в информационно-консультативный центр, я скажу, очень активно. Мы разместили много объявлений, это на сайтах города, это на сайте Весь Кировоград, на сайте Фотоинформ, на сайте Громадский простер. Мы давали рекламку в газетах города, рассказывали про открытие центра Скажімо так, він відкрився 6 числа, тобто це теж нас. Я вам потім підкажу, ще на яких форумах можна давати <голоси> на оголошення, на яких яких ранкових програмах. ми <голоси> <мы расскажем? голоси> Я просто розумію, що для функціонування такого центру зрозуміло, ну, що потрібні кошти. Грант це річ тимчасово, коли він закінчиться. И все, и молодежь, на никто не будет? Опекать, Нет, плат, мы подумали послушаем. над этим вопросом перед тем, как писать грант. Мы, ну, скажем, когда увидели да, предложение Международного фонда возрождения, мы увидели сразу, что этот грант временный. То есть он рассчитан на 6 месяцев. Вот. И посоветовавшись между собой, многие работники библиотеки согласились работать в качестве волонтеров. Угу. То есть большая часть, скажем, Гранты ⁇ это волонтерский ну, внесок, да, как вложение mm -hmm. да, волонтерское. Вот. Многие работники библиотеки именно работают на волонтерских э, началах. Поэтому мы будем продолжать работу центра. Э, мы говорим сразу молодежи, что они могут обращаться к нам. То есть центр будет работать и дальше. Все, что будет в наших силах, в э, наших возможностях, мы и в дальнейшем будем реализовывать. То есть этот проект будем стараться помогать нашей молодежи, себя как-то немножко находить, находить э, связи с нашими. И сегодня мне хочется воспользовавшись случаем предложить все-таки нашим э -э, таким предприятиям, да, частным лицам. Пожалуйста, обращайтесь. Мы находимся на базе Кировогр... ну, центр находится на базе Кировоградской областной библиотеки для юношества имени Боченко. У нас есть свой сайт Липка Также есть сайт громадской организации это Тимока Рвей. Пожалуйста, присылайте свои предложения по поводу трудоустройства молодежи. Приходите к нам, мы всегда будем рады вас видеть. Возможно, у кого-то сегодня есть такая возможность трудоустроить нашу молодежь. Дякуємо, пані Олено. Дякуємо. Дякую. На жаль, нас час Очень впливає. Ол, але ж все ж таки. Ми будемо намагатися підтримувати, бо працевлаштування молоді. Ну як без того? нам щось на згадку. Спасибо. вдвічі приємно приємніше спілкуватися не просто чарівною жінкою а з людиною, яка робить справді корисні справи. Це була Олена Полякова, завідувач сектору маркетингу і менеджменту обласної юнацької бібліотеки. Міні Боченка, далі.